Отдельное место на ярмарке спорта занял ринг, где демонстрировали класс представители Запорожской городской федерации бокса. Клубы «Боевые перчатки», «Ринг», «Мир бокса», «Космос», «Балабинская школа бокса». В следующем году городская федерация бокса отметит 40-летие. Сейчас организация переживает кардинальную перезагрузку. В городе появляются новые отделения бокса, а самые перспективные представители этого олимпийского вида спорта получают стипендии от меценатов и федерации. Связано это со сменой руководства. В 2016-м федерацию возглавил Владимир Сосуновский. Э, старые э, восстанавливаем залы. Вот уже один на опытной станции восстановили Колосовский зал. Э, совместно с городским э, советом выбили и взяли в бескоштовную аренду, и сейчас дети снова возродились и занимаются. Вот. Сейчас разговор идет о том, что нужно возрождать легендарный клуб «Ринг», который по определенным критериям сейчас прекратил свои отношения с Энерго». Спортивный клуб «Ринг» существует, ему уже 25 лет. Третий год нас приглашают на ярмарку спорта, и мы Участвуем. Сегодня участвует у нас пять пар. На сегодняшний день занимается в клубе более 50 человек. У нас два чемпиона Украины. Три мастера спорта выпустил клуб. Ну и много кандидатов в мастера спорта. Еще один постоянный участник ярмарки спорта клуб бокса Боевые перчатки, которому в этом году исполняется 50 лет. За это время было выращено более 24 мастеров спорта Советского Союза и Украины. Среди воспитанников клуба – чемпионы Советского Союза и чемпионы Украины, а также победители различных турниров за пределами Украины в Европе и Америке. В данный момент в спортклубе «Боевые перчатки» тренируются около 100 человек разных возрастных групп, от юношей до взрослых, которые принимают участие в разных всеукраинских турнирах от первенства города до чемпионата Украины и успешно представляют страну на международных соревнованиях. Мы уже третий раз принимаем участие в ярмарке спорта. Это уже третья ярмарка спорта. Я хочу сказать, это очень хорошее мероприятие, которое детям и взрослым показывают разные виды спорта, которые мы уже не вживую не видели, а только по телевидению. И привлекают молодежь и детей здоровую жизнь, и чтобы каждый определился со своим любимым видом спорта. Не обязательно заниматься профессионально, можно заниматься для себя, это физкультура и здоровье детей и нации представлял своих воспитанников на ярмарке спорта клуб бокса и кикбоксинга «Космос». Этот коллектив с 20-летней историей может похвалиться тем, что воспитал заслуженных мастеров спорта, мастеров спорта международного класса, чемпионов мира и Европы по кикбоксингу. А сейчас активно набирает обороты и на орбите бокса. Уже есть победители и призеры чемпионата Украины, мастера спорта, призеры международных турниров. Ну, последние пять лет после того, как мы э, достигли, я считаю, большого успеха в кикбоксинге, мы переключили на бокс. В кикбоксинге мы выступали по четырем основным версиям, которые у нас практикуются на Украине, и во всех стали чемпионами мира. То есть у нас много спортсменов, три заслуженных мастера спорта, пять мастеров спорта международного класса, ну мастеров спорта достаточно, и поэтому было принято решение заниматься боксом. После этого мы э, воспитали неплохих спортсменов и в боксе. У нас были сборники страны победители первенств Украины и финалисты чемпионата Украины. Ну, ребят у нас занимается около 100 человек. Мы в основном практикуем взрослый спорт, то есть мы стараемся поддерживать взрослых спортсменов, но не забываем о малышах, то есть у нас есть две возрастных младшие группы. Демонстрировали мастерство в ринге и воспитанники клуба «Мир бокса». На сегодняшний день здесь занимаются более 70 спортсменов. Есть призеры и чемпионы Украины, медалисты международных турниров. На ярмарке спорта этот клуб был представлен впервые, но наставники уверены, обязательно приедут еще. Приехали сюда на ярмарку показать выступление, начальный этап спортсмена почему потому что в обществе бытует мнение что боксер если ты пришел у тебя сразу спарринг поставили жесткий на самом деле это не так работаем на технику бокса защитные действия а потом только отработка ударов в боевой обстановке люди могут прийти и выбрать вид спорта бокс но я советую людям приходить чтобы они приводили своих детей заниматься спортом Потому что спорт любое, боевое искусство формирует внутри мужчину характер, что потом в дальнейшем в жизни он будет отстаивать свое мнение, свои, свои ценности в жизни, будет отстаивать и вырастет настоящим мужчиной. В городской федерации бокса убедились на практике, ярмарка спорта помогает привлечь в спортивные залы новых ребят, поэтому и не пропускают ни одного фестиваля. И очень прекрасно то, что сегодня вот на третий этот юбилейный пришли практически все боксерские клубы Федерации Запорожской Федерации бокса, этой Боевые перчатки, мотор-свитч, Моторсечи, Локомотив, Балабина, и Мир бокса. То есть, ну, все, которые есть в городе, приняли участие с большим э, таким отчуждением того, что бросать всю э, уличную жизнь и приходить сюда и заниматься спортом. Много из родителей даже э, по статистике должны знать, что бокс всего лишь седьмое место по травматизму. Допустим, тот же взять футбол, он третье занимает. То есть два раза больше травматизма в футболе. Доказательство тому, что и после третьей ярмарки в Запорожской школы бокса придут новые ребята, заинтересованные глаза мальчишек, которые увлеченно наблюдали за поединками и показательными выступлениями городской федерации бокса на ярмарке спорта.